Пусть Божие благословение пребывает на всех сподвижниках, благодетелях православной сети Елицы и на всех тех, кто трудится в благотворительном фонде Елицы. Спасибо, Христос! Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесную, Тешителю души истины, и же везде со и вся исполняй, сокровища благих и жизнеподателю, приди и вселись в ныне, и очисти на всякие скверные, спаси, блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш же, еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и силы, слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедуйся, Господи, яко благ, яко век милости Го, да речет обо дома Израилев, яко благ, яко век милости Го, да речет обо дома Аарон, яко благ, яко век милости Го, да рекут обо всебоящиеся Господа, яко благ, яко век милости Го. О скорби призва Господа, услышнее пространство. Господь не помощник, и не убоюсь, что сотворит мне человек. Господь не помощник, аз возрю на враги моя. Благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека. Благо есть уповать и на Господа, нежели уповать и на князей. Все языцы ободошими именем Господним противлякся им. Обышедши ободошими именем Господним противлякся им. Ободошь, яко пчела сота разгоревшися, яко огонь в терниями, Господи, противлякся им. Отриновен превратився пасти, Господь, прият мя. Крепость моя, пение моя, Господь, и быстрее спасение. Глас радости, спасение, вселенных праведных, десница Господня, сотвори силу. Десница Господня, вознесемя, десница Господня, сотвори силу. Не умру, но жив, вот поимдела Господня. Наказуй, наказамя, Господь, смерти ж не предадемя. Отверзи от нее врата правды, вшед не исповедься, Господи, ве. Сия врата Господня праведные, гнидут в дня. Исповедься, як услышал меня, и было с него спасение. Камень его ж не пригоша, сиждущий, сей бы свой главу угла. От Господа бы сей, зевичи всех наших. Сей день его ж сотвори, Господь, возрадуемся, возвеселимся вонь. О Господи, спаси же, о Господи, поспежи же. Благословен гряды во имя Господне, благослови хому из дома Господня. Бог Господь, явися нам составить и праздник, очищающий друг алтаревых. Бог мой сит, исповемся тебе, Бог мой сит, вознесу тебя. Исповемся, как услышал меня, и было с него спасение. Исповемся, Господи, как благ, як век милости Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Миром Господу помолимся! Господи, помилуй! Господи, мили спасение душ наших, Господу помолимся! Господи, помилуй! О великом Господи, Отце нашем святейшем патриархе Кирилле, о Господи, Отце нашем блаженнейшем митрополите Ануфрии, и о Господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Агафангеле, честнее пресвитерстве во Христе, дьяконстве, всем притче, люди Господу, помолимся. Господи, помилуй!
О, еже милостивый, ще благодарим мольбу нас недостойных рабов своих, при небесной своих жертвенных приятия благотробно помиловать нас. Господу помолимся. Господи, помилуй. О, еже насушайся, благодари нас непотребных рабов своих, еже приятных от него благодеяниях и смиренным сердце приносим. Но и как одело благовонное, всесожжение тучное, благоприятным это будет Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, еже не послушайся глаз моли нас, недостойных рабов своих, и доброе намерение, желание верных своих благой сна исполните, и всегда крещет благодети нам и церкви своей святей, и всякому верному своему рабу прошение даровать Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, еже избави церковь святую свою рабу своих, Натальи Марины, Инны, Алексея Владимира, Лидии, Ирины, Жанны, Елены, Анатолия, Натальи, Андрея, Георгия, Любови, Ольги, Татьяны, Сергия, Зои, Владислава, Марины, Елены, Александра, Марины, Сергия, Аллы, Юлии, Валентины, Алексея, Александра, Вера, Ксения, Татьяна, Светлана, Наталья, Ольги, Анны, Галины, Галины, Елена, Татьяна, Василия, Надежда, Елены, Ольги, Николая, Анна, Наталья, Дмитрия, Елена, Андрея, Марина, Виктория, Александра, Алексей, Нина, Андрея, Наталья, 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 Елена, Марина, Виталия, Татьяна, Виктория, Дионисия, Сергия, Кирилла, Наталья, Ирины, Галина, Елена, Алексея, Галина, Мария, Людмила, Валерия, Владимира, Евгения, Станислава, Александр, Алексей, Елена, Наталья, Сергия, Александр, Светлана, Татьяна, Ольга, Лариса, Дмитрия, Алла, Алексей, Геннадий, Федора, Ирина, Анастасия, Александра, Надежда, Илья, Марины, Георгия, Андрея, Алексея, Якова, Сергия, Наталья, Татьяна, Марины, Анны, Анна, Алексей, Елена, Светланы, Дмитрий, Елена, Максима, Людмила, Ирины, Ирины, Таисия, Юлия, Марина, Наталья, Надежда, Сергия, Светланы, архимандрита Липи, Романаха, Макария, Романаха, Анафана, Романаха, Матфея, Радиакона, Антония, протерей Всеволода, протерей Игоря, протерей Андрея, протерей Андрея, протерей Сергия, протерей Артемия, протерей Михаила, Ирия, Анна, Ирия, Василий, Ирия, Александр, Ирия, Николай, Ирия, Алексей, Ирия, Александр, Ирия, Андрей, Ирия, Алексея, Антоний, Сосродники, Валерий, Сосродники, Александр, Сосродники, Алексей, Дмитрий, Сергий, Александр, Анатолий, Евгений, Надежда, Ангелина, Наталья, Татьяна, Анастасия, Павла, Светлана, Светланы, Иоанна, Сергия, Светланы, Виктория, Наталья, Марины, и всех благодетелей сподвижников православной сети и лица, и всех над со всякие скорби, беды, гнева и нужды, от всех врагов видимых и невидимых, здравием, благоденствием и миром ангельское ополчением, верных все оградите Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную, владычу нашу Богородицу и пресную Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Я попадаю Тебе всякое славу, честь и поклонение Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне присно и веки веков. Аминь. Благодарь несущий, достоин рабе Твоей, Господи, о Твоих великих благодать бывших, славящих Тебя, хвалим, благословим, благодарим, повеличаем Твое благоутробие, и рабски любовью пьем Тебя, благодать спаси наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Твоих благ и даров ту некороби непотребное, сподобаешь, Владыка, к Тебе усердно притекающее благодарение по силе приносим, и Тебя к благодетелю Творца славящего пьем, слава Тебе, Боже, прещедрый, и ныне и присно веки веков. Аминь. Богородица христианам, поможь Тебе предстать стяжавшей раби Твоей, благодарны Тебе выпьем. Радуйся, пречистая Богородица, Дева, и от всех нас бед Твоим молитвам всегда избави, единое вскоре предстательствующая, премудрость к Ефесеям, посланию апостола Павла, чтение фонме, братья, кочада света ходите, плод бо духовный себя всякой благостыни, правде истине, искушающий, что есть благодно Богове, и не приобщайтесь к делам неплодным, паче же обличайте, бываемый от них срамности, глаголайте, вся же обличаемая от света является, все бы являемый свет есть, всего ради глаголят, восстань, спя и воскресни от мертвых, и освятит Тебя Христос,
Блюдите оба, как опасно, ходите, якоже немудрено, якоже премудрее, искупующее время, ко дни лукавый суть. Всего ради не бывает несмысленно развивать, что есть воля Божия, и не упивайтесь на мне, жизнь будет, но почти исполняйся духом, глаголюся в псалмех и пениях и песнях духовных, воспевающие и поющие в сердцах ваших Господеве, благодарящие всегда всех имени Господа нашего Иисуса Христа, Богу Отцу, повинуясь друг другу в страсти Божией. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость прости, услышав святаго Евангелия, мир всем. И духу твоему. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе, он мем. Во время он, уходящий Иисусу, в некую весь сретошегу 10 прокаженных мужей же старше издалеча, и идти вознесоша глаз глаголющее, Иисусе наставниче, помилуй ны, и, видев речем, шедше, покажись священником, и бысть идущим очистившися, един же от них, видев, якое цели, возвратися согласно, велим славе Бога, и поденис при ногу его, хвалу ему воздает тобе, самарянин, отвещевавший Иисус рече, не 10 ли очистишь, да 9 где? Как они притощися возвращи дать и славу Богу, токмен и племенник сей, и речею восстав иди, вера твоя спасетя. Слава тебе, Господи, слава тебе! Тебе, Бога, хвалим тебе, Господи, исповедуем тебе, привечно Отца вся земля величает, тебе все ангелы, тебе и меса, и вся сила, тебе херувимы и серафимы непрестанными глаза взывают, свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, полны суть небеса и земля величества, слава Твоя. Тебе преславное апостольское, лексиопроческое, хвалебное число, тебе хвалит пресветлое мученическое воинство, тебе по всей вселенной споет святая церковь, Отца непостижимого величества, поклоняя Твой истинно зерновой Сына Святаго Утешителя Духа, Ты, Царю славы Христе, это Отца Пресносущный Сын Еси, Ты к избавлению приемли человека, не внушался из севического чрева. Ты, одолев смерть и жало, отверзся си верующим Царство Небесное. Ты, одесную Бога, сидишь во славе Отче Судья, пред Тебе решися. Тебе упросим, помози рабом Твоим, их же честную кровь откупилась. Сподоби со святыми, от вечной славы Твое Царство Те. Спаси люди Твои, Господи, благослови достояние Твое. Исправи и вознеси их вовеки. Во вся дни благословим Тебя, восхвалим имя век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитесь нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Буди милостив, Господи, нас я хожу повахом на Тебя. На Тебя, Господи, повахом, да не постыдимся вовеки. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшую и херувиму славнейшую, без сравнения Серафим. Без истления Бога слово родшую, сущая Богородица величаем. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери всех святых, поэнто спаси от нас, яко благо человека любец. Аминь.